1958 году небольшая группа энтузиастов, 12 человек, был создан первый в Советском Союзе, на территории Советского Союза, первый экспериментальный отдел по с организованной преступностью. Вот, в принципе, в том виде структурно, в котором сейчас и прибивает ваше громаднейшее подразделение. Мне приятно, что представление моих Я в то время работал в управлении розыска области. Все мы располагались в этом здании, в крыле. И в конце коридора управления розыска было два кабинета, в принципе, где они базировались, где начинала работу этот отдел. Это действительно был первый отдел на территории Украины. Нам приятно то, что зародилась эта советская структура именно на дедрочне. Сложные 90-е годы, когда власть практически была на волоске, а может ее и не было в тот период, самым надежным, самым сильным, самым таким, такой структурой, которая спасала людей и спасала государство. Было, были органы внутренних дел боевым отрядом этого э, государственной структуры был, конечно, убок, потому что самые сложные, самые э, такие неразрешимые проблемы были положены на плечи этих, э, я бы сказал, преданных и э, отличающихся каким-то особым чутьем и верой в справедливость людей. Заложенная база, в тот период 1988 году и дальнейшее развитие 89-90-х годов и по сей день она дала возможность тому, что практически это одна из элитных структур служб МВД, которая в состоянии вести наступательную борьбу с организованной преступностью, я думаю, коррупцией. Оправдайте, не карайте, но назовите зло злом. Здравствуйте, с вами программа «Преступление и наказание» и я, Ольга Журавель. Сегодняшний выпуск посвящается истории Днепропетровского УБОП. Это было сращивание финансовой структуры э, с криминалом и с государственным аппаратом, и в том числе и с партийным аппаратом. Они изучали опыт спецслужб ФБР, э, ДИА, это была такая служба, дивизионная «Антимафия» конец 80-х СССР. В стране уже вовсю идет накопление капитала, процветают цеховики, а самые предприимчивые из рабочих и крестьян вовсю участвуют в процессе растаскивания социалистической собственности. Люди, придумывавшие хитрые схемы присваивания государственной собственности, не были классическими преступниками, карманниками, медвежатниками, макрушниками. Это были интеллектуалы, они являлись мозгом операции. А для черновой и грубой работы нанимали боевиков, в функции которых входила охрана, сбор дани, ликвидация партнеров или противников. Кроме того, одним из звеньев были цеховики, занимавшиеся подпольным изготовлением различной дефицитной продукции под зарубежными лейблами. Это тоже были изворотливые и хитрые люди, ведь они в советском государстве первыми начали создавать фактически частные предприятия, правда подпольные. И при этом им приходилось не только создавать какой-то товар, но и продавать, получать прибыль и не попадаться. Вся преступная цепочка работала в тесной связке с милицейскими чинами и партийной номенклатурой. Было очевидно, что для борьбы с новыми преступными формированиями советской милиции также надо менять подходы и центры влияния в верхушке МВД. И был такой в те годы доктор наук, самообразование он следователь, был по сражам делам, был Александр Иванович Гуров, который, в принципе, первый написал где-то в 88 году, написал статью «Левотой за прыжку», где обрисовал пирамиду, организованной преступности, там снизу доля, так сказать. Кинемики, цеховики, сверху значит, боевики, ребята-спортсмены, которые брали, брали под, под, себя этот нелегальный бизнес. Ну и, понятно, прикрытие – это органы власти управления, милиция, прокуратура, суды СБУ. 15 ноября 1988 -го года э, по инициативе этого ГУРа он написал работу, доклад на президента, когда еще Горбачева, о том, что в стране есть такая проблема в Советском Союзе, есть резонанс преступности. И решением коллегии МВД Советского Союза 15 ноября 1988 года было создано первое шестое управление МВД Советского Союза только в центре. в местах не было ничего. Тогда Брежнев был Дентровщины. Многие были руководители, которые занимали первые посты в государстве и в Украине, и в целом Советском Союзе, были выходцы от нашего региона. А наш был... генерал Билок, Антон Алексеевич, скорее всего, предвидел эту ситуацию, поскольку еще задолго до события, когда в Москве было создано это управление, значит, задолго до события Билык уже поручил э, первому начальнику нашего дела, Днепропетровского, э, Васильеву Ивановичу, но не меньше покойному, э, заниматься созданием этого подразделения. Нам приходилось заниматься, значит, не только э, непосредственно работой по оперативным делам, там, по... Э, предварительному следствию и прочим вопросам. А приходилось создавать структуру, совершенно новую структуру для министерства. Значит, так, например, была создана так называемая РИС – рабочая информационно-справочная система уже к 1989 году, я забегаю вперед, скажу, мы имели уже замкнутую компьютерную систему по всем большим городам Днепропетровской области. Это настолько облегчало работу и мощность отдела повышала. Доказали необходимость существование этих подразделений, мы только практикой. 10 декабря 1988 года в Днепропетровске появляется «шестерка». Физически это был первый отдел по борьбе с организованной преступностью в СССР. Именно в Вентровске было создано экспериментальное подразделение, которое вошло, вошло в целом 13 человек. Давления со стороны криминалитета на нас не было, это было невозможно. Мы играли по правилам и с нами считались. И те, кто был на той стороне, уважали нас, считались с нами. И вот так получилось, что. Непропетровский отдел был первым действующим подразделением во всем Большом Советском Союзе. Это было всего 12 человек. Он был создан за счет штатов, имеющихся штатов управления уголовного розыска, управления борьбы с хищением социалистической собственности, так называемой УБХСС, вот, и управления по исполнению наказаний. Сначала работает криминальная разведка. То есть это сбор информации по различным там, методикам, каналам. И это очень сложная работа. Значит, затем идет служба стратегического анализа. Эта служба уже определяет, какие действия необходимо делать в данный момент, ну, чтобы не распыляться и работать в том направлении, в котором нужно это работать. А дальше уже идет там, служба оперативных разработок, которая непосредственно ликвидирует эти группировки обкатать новое подразделение в нашем регионе был не случайен. Многие партийные экономические и финансовые вопросы решались именно здесь. В конце 80-х тут вовсю орудовали бандформирование матроса, талды казака. Но первой спецоперацией нового отдела стала зачистка Кривого Рога. Нашла у нас баннер, 69 человек, в том числе бывший начальник УВД, другие э, руководители профильной системы. После этого наши, так сказать, отцы российские с Москвы приехали к нам, изучили наш опыт и э, накатали его э, методику на весь, на весь Большой Советский Союз. Сам Александр Галенчик на сегодня единственный опер во всех странах СНГ, работающий в спецподразделении от начала его создания и до нынешнего времени. Одним из первых его дел была разработка банды антикваров. территории области функционирует канал вывоза с Украины антикварных ценностей. Прежде всего икона. Цепочка ведет в Беларусь, а затем в Польшу. Антиквары действовали следующим образом. Скупали товар по селам за бесценок. Затем приезжал белорус-курьер, оставлял наличные и вывозил ценные экспонаты по зеленому коридору за границей. Схема была практически идеальной. Зачастую селяне не знали истинной цены вещей и считали сделку очень выгодной. Прокол для банды вышел тогда, когда криворожская сторона, бандитский авторитет по кличке Козин, пожадничал. Курьера заманили на левую квартиру к сожительнице главаря и, ограбив, убили. Труп вывезли и утопили в болоте за городом. Мы с руководителем, нашим на то время Василием Геннадьевич придумали такую спецоперацию под видом значит, ребят с криминальным прошлым, которые приехали как бы из, из, Бреста, значит, представители этого убиенного ну, так сказать, бригада, там, бандитская бригада приехала в город Криворог, чтобы провести переговоры и выяснить. У этого преступника, каким образом все это произошло. Сотрудники шестерки приехали в город под видом белорусской братвы. Им пришлось пройти целый курс перевоплощения, отрастить бороды, выбрать кожа на Адидасовский прикид, гайки, цепоры, сделать татуировки. Целью сколоченной бригады было похитить козина и расколоть. Выезжаем в группа пять человек на старинкой копейки, да, с ногами прикрытия. И неделю мы ходим вокруг этого дома, Он этот матерый преступник выходил только, выходил из дома только со своей женой и с маленькой дочкой. И вокруг магазин за продуктами и назад. А нам нужно было каким-то образом его захватить, чтобы было меньше свидетелей, чтобы не было там, ни жены, ни ребенка в конце концов у нас это не удалось. И вот один и через неделю, может, кстати, из Мачеляна нельзя, он выходит, заходит в магазин с женой. Они зашли там что-то покупали, он выходит покурить. И в это время Происходит захват его. Ну, Детина где-то девяносто пять. Когда похищенный бандит понял, что имеет дело не с ментами, а с братвой, сразу обмяк. Удивительное совпадение. Ряженные бригадные привезли Козина в лесопосадку, где, по иронии судьбы, оказалась свежевырытая яма. Козин раскололся быстро: сдал всех подельников схемы, явки и пароли. Все это записывалось на спрятанный у оперативников японский магнитофон. Но в одном у работников шестерки была неувязка. Операция планировалась в очень сжатые сроки. И что делать с Козиным после его признания, заранее не продумали. Он сломался и говорит, я готов все рассказать, поехали. В это время садимся в машину, едем мы по назначенному маршруту, якобы едем в УВД Кирога, Там нас уже ждет следователь прокурорский. Ну думаю, как же вообще выйти из этой ситуации? Как? Ну вот мы едем, значит. А, он, он говорит, он сказал, где ценности находятся. Ценности находятся в квартире у родителей. Вы только родителей не убиваете. И вот на определенном этапе мы, там где стоял наш наряд, патрулировал улицы. Да, мы сказали, ну ладно, ты нам не нужен, мы адрес знаем твоих родителей. Да, и мы его, так сказать. Очень мягко выкинули с машины. Ну, без травм, без ничего. Там был наряд, его подхватили под ручки, что такое, говорит, преступники, я забивать моих родителей, я готов давать себе представительные показания. Его сразу подбило ручки в УВД к следователю, и он дал полный расклад. Так было, что это преступление. Эта операция наглядно показывала разницу между обычными оперативниками и специальным подразделением. Руководство МВД на местах до последнего момента не верило, что спецоперации с внедрениями, целые спектакли, это все сработает в советской действительности. Шестерка очень долго работала в полулегальном режиме. Поменять ситуацию смогли первые победы. Вадим Амельченко был самым молодым сотрудником шестерки в Советском Союзе. Он пришел в отдел в возрасте 26 лет. Когда я узнал, что меня хотят пригласить на работу в шестой отдел, я работал в уголовном розыске. Для меня это одновременно была огромная радость и вдохновение, потому что мы так все смотрели, розыскники смотрели на работников шестерки, как гадкие утята на белых лебедей. Это действительно была элита, это, это, это были лучшие мастера которые собрались в этом подразделении. Но с другой стороны, конечно, я я немножко, можно даже сказать так, если не стеснялся, то комплексовал, потому что там собрались настоящие мастера. Я был ранний, как говорили, да. У меня был разговор такой. Я, я говорил, что я сомневаюсь в том, смогу ли я соответствовать уровню тех великих сыщиков, которые собрались в этом отделе. И у меня у самого были сомнения, потому что в розыске я был, в общем-то, состоявшийся человек. А переходить в такой серьезный коллектив были сомнения. Сотрудники уголовного розыска Днепропетровска чудом спасли женщину и сохранили жизнь ее еще не родившемуся ребенку. На этом месте в центре Днепропетровска 20 лет назад могла произойти трагедия. Здесь происходила передача 150 килограммов взрывчатки. Взрывная волна накрыла бы полностью весь городской парк. Это была разработка Вадима Амельченко. Белая информация о том, что предлагали, скажем так, одному из наших источников предложили купить крупную партию взрывчатки. И началась разработка. То есть, теперь об этом можно говорить. Один из сотрудников был внедрен под видом покупателя преступную группу договорились с преступниками о продаже более крупной партии. Партия была, мне кажется, первый транш был около 120 килограмм взрывчатки, несколько ящиков детонаторов, детонирующих шнуров и так далее. И вот передача этого всего должна была произойти возле парка Шевченко. Мы не могли на это повлиять. Место назначали бандиты. Они специально назначали место в центре города. Понятно, как мы к этому относились. Конечно, для, для нас это был огромный риск. Подготовили это задержание очень хорошо. Хорошо его провели. Наш сотрудник был прямо в машине с бандитами, и он говорил, рассказал потом, что при передаче взрывчатки и денег один из преступников держал в руках гранату F1 и сказал, что если нас задержат, то я взорву себя и всех остальных. Можете себе представить, если бы 120 килограмм этой взрывчатки взорвалась в центре Днепропетровска. Я не представляю, мы потом постфактум. <с> так немножко <с> <с> такое состояние было <с> сложное. Отдельной спецоперацией днепропетровских оперативников из шестого отдела было принятие закона, регулирующего деятельность управлений. Удивительно, но в 1992 году часть украинских политиков уверяла: в Украине нет организованной преступности. Банды это западная пропаганда. С отдельными врагами трудового народа могут справиться рядовые милиционеры. В это время в стране уже вовсю работали бригады, и слово рикетир прочно вошло в лексикон простых граждан мы приехали в Киев и внесли в умы этих прогрессивных политиков украинских новых о том, что есть такая проблема на Украине. И в рамках внутренних всех указов, приказов министра мы ее не решим. То есть нужен был закон. И вот мы начали формировать это мнение. Ездили поначалу мы полулегально, значит, благодаря нашему начальнику отдела, который понимал эту проблему, потому что, в принципе, все на то время и министры, и начальники УВД всех областей Украины, они были против этого. Что, ну, зачем этот начальник шестого дела, который сидит в области, ему не подчиняется. Пришлось легализовываться, значит, нас завели к тогда в голове парламента Плещу Ивану Степановичу, и мгновенно родилось поставление Верховной Рады Украины, откомандировать Давиденко и Галенчика в Верховную Раду для создания, в качестве специалистов для создания этого закона до особого распоряжения. Так был создан этот закон. Я бы сказал так, что Днепропетровск, ну, я имею в виду отдел Днепропетровский, да, он сыграл такую как бы организационную роль во всем Большом Союзе, а потом уже и независимой Украине, именно в создании структуры по борьбе с организованной преступностью. Мы ну, в этом деле, это наш конек, и как бы мы этим гордимся. Значит, инициатива создания закона по борьбе с, ну, он назывался, об организованной правовых основах борьбы с организованной преступностью. Она возникла здесь, в Днепропетровске. Мы э, в, общались тогда с депутатами Верховной Рады. Вот, тогда депутатом Верховной Рады будет Суба Владимир Григорьевич. Я в период работы председателем городского совета и первым горкома партии в Днепропетровске познакомился с двумя интересными людьми. Так я познакомился с Александром Давиденко и Александром Галенчиком. Когда мы начали в комиссии работать над созданием законодательной базы, понадобились специалисты, которые глубоко это узнают не в теории, а на практике, которые сами занимаются этими вопросами. И с разрешения руководства тогдашнего ВД Днепропетровской области и города, я привлек этих двух специалистов, молодых тогда, для, как эксперты для работы в комиссии, которая работала тогда в комиссиях Верховного Совета, вот напротив центрального здания Верховного Совета, в комнате номер 11. Работали мы днем и ночью, я с перерывами работал, а они работали постоянно таким образом первые наработки были сделаны вот, в том числе и специалистами, о которых я сказал. эти декабрьские дни исполняются ровно 25 лет со дня создания первого экспериментального отдела по борьбе с организованной преступностью. Несмотря на то, что лихие 90-е остались позади, работы у ОБОП не стало меньше. Говорят, что преступность стала еще более организованной. Зло должно искореняться непрестанно. С вами была программа «Преступление и наказание. Невыдуманные криминальные истории большого города». Ровно через неделю мы встретимся вновь, чтобы поговорить об очередном резонансном преступлении. Берегите себя и своих близких. Наши приоритеты – это защита бюджета от хищений, не выявление фактов хищения, а в первую очередь профилактика. Противодействие и выявление фактов нарушения антикоррупционного законодательства, естественно, выявление и пресечение деятельности групп, которые сформированы на транснациональных связях, на этнической основе и которые пытаются влиять на оперативную обстановку. Сегодня я скажу, тоже не работает довольно масса положительных примеров, значимых раскрытий и работы над преступными группами. Что, к сожалению, не есть, может быть, не, той, не в том объеме, в меньшей степени. Но ну, преступность есть преступность. Есть лидеры, которые формируют вокруг себя преступников. Естественно, пытаются каким-то образом влиять. Я всех вас помню, мы созваниваемся. Я вас поздравляю с этой датой. 25 лет создания первого в Советском Союзе испытальное подразделение по борьбе с организованной преступностью 6-го отдела УВД Дендровского облсполкома. Я надеюсь, что в этот день мы будем вместе сидеть за столом, выпьем кэлых вина и будем вспоминать все наши, все наши достижения. Ибо, кто не помнит историю, то нет будущего. С праздником ребята. Очень бы хотелось, чтобы здесь работали такие же фанаты, какие были мы в те годы, далекие 90-е. Я бы хотел, чтобы сюда люди шли не за зарплатой, не за званиями. Человек, который захотел стать оперативным работником и получить высший, так сказать, статус оперативного работника, он должен стремиться работать именно в этом подразделении. Уважаемые ветераны спецподразделений по борьбе с организованной преступностью, пенсионеры, уважаемые коллеги, позвольте мне выразить свое глубокое уважение по отношению к вам, к вашим семьям за то, что вы работаете в спецподразделении по борьбе с организованной преступностью. Вы и только вы вносите существенный вклад в организацию работы подразделения. Показатели, которые имеет подразделение на выходе, это заслуга вас и только вас. Без вас ни один руководитель не сможет состояться как руководитель. Поэтому, пользуясь возможностью, позвольте мне поздравить вас с 25 годовщины создания первого на территории Советского Союза подразделения по борьбе с организованной преступностью. Низко поклониться лицам, которые принимали самое активное участие в формировании и утверждении авторитета этого подразделения поблагодарить семьи сотрудников, которые сейчас продолжают нести службу подразделения за терпение, выдержку и понимание. Добра вам, Божьей милости, всех благ. Уважаемые друзья, с праздником, счастья, здоровья, благополучия, успехов. Пожелания какие? Служите честно, добросовестно, высоко несите честь Петровского, управления по борьбе с организованной преступностью. Честь и порядочность.